снова здравствуйте всем, кто скучает сегодня вечером. Кто присоединяется, все по традиции, качество ролика, видео и звука. Сообщите мне, пожалуйста. Давайте, сегодня мы... Должны же мы по факту посмотреть, да? Попиздили и хватит. Теперь по делу. Четко и конкретно. И будет у нас сегодня с вами один, ну, соответственно, два, да, на фоне предыдущего ролика. Будет 3. Ну и давайте 4. А тут где 4, там и 5, тут 2. Одна старше, другая младше, скорее всего. Оп. Оп. Вот так вот. Парам-пам-пам-пам-пам. Добрый вечер, добрый вечер. Я диспетчер. Давайте-ка сейчас я возверну волшебные карты. Захотела бы, так не выпали. А то умные все, блядь, стали прям. Возомнили о себе не пойми что на пустом месте. Одна по факту питается энергетикой другой, защищается за счет энергетики другой, блядь. И, сука, типа, я у мамы маленький цветочек, я белый пушистый крольчонок. Ага. И снова здравствуйте. Еще разок. Сейчас мы поглядим мнение высших сил по этому поводу. На грань нарушенных клятв я посмотрю. Что делали? Так мы и так в курсе, что делали, да? Давайте, что им обратно уже пошло. С помощью тех же бесов. Посмотрим и дополнение к этому всему калинкору. Почему, блядь, ты просишься? Почему ты просишься? Раз просится, будем класть. Итак, где тут наши границы сегодня на экране? А вы знаете, что я сделаю? Я вот этот 4-й вариант, вот это 3-й сюда и 2-й сюда. Вот так вот. Так, 1-й вариант. Социальное падение человеку пошло. По справедливости, с помощью смерти. На кладбище, видать, трудился. Вам закрывал это. Не давал вам исцелиться, не давал вам брать свою силу, не давал вам зарабатывать то, что вам положено. Просто на финансовом канале сидела. Создание сия. Закинули все в мудрость, тишину, говорят, посиди, духовности поищи. Отрешись от материи. Мы тебе тайны откроем. Проблемы свои решить сможешь. А ну-ка. А что человек по этому поводу думает? На ваши такие. Так, секунда, чувствую, музычка глушит. Что сам человек думает на эти пожелания Вселенной?
Любви хочу, дай любви, праздников хочу любви, да-да-да. Радость хочу, оплаты хочу, кланяюсь, в ножки поклоны вам бью. А что истинная личина? Человек отвернулся от собственного роста и от предков духов своего рода, от того, что они ему предлагали. Что здесь? Социальное падение, бесы пошли поэтому работать. И тут по справедливости, тут, и смотрите, ну пятерка пентаклей. И смотрите, старшие арканы, да, тут отшельник. Отшельник плюс 20-й аркан через 8 кубков. Научись ценить то, что тебе род давал. Знания, предки, что тебе передавали. То, что они на тебя возлагали, надежды, блядь. Ака опозорила все то, чем мы владели. И предала. Социальное падение, по справедливости и смертушка. Что здесь еще сказать? Человек сам намудрил, сам старался. Все там воевал, видимо, считал, что он по справедливости, по своей надуманной, делает вам какую-то гадость. Ну, и а ну-ка угадайте, кто в этом виноват. Ну, тут человеку говорит, понимаете, абсолют говорит одно, а человек говорит так, трансформация его нахрен, мне нужна семья, мне нужно общение, мне нужно уважение людей, я недоволен тем, что я имею, я тут по-дерзкому еще как-то прорулю. Ну, ребят, в процессе обучения, давайте я вам так скажу, в процессе обучения первый вариант у нас. Каждому свое, да? Джигамта Сена на воротах Бухенвальда. Второй вариант. Ух ты, блядь. Высшие силы говорят, держи троечку мечей тебе. Здесь, знаете, 3 божества, 3 эгрегора херячат человека. 3 энергии, 3 силы. У человека идет отсутствие знаний. Не получается устранить проблемы, предательство, обманы, да, подлоги в документах. Почему это идет, я не знаю. Ломается все. А что за распределение меня интересует сейчас идет такое? А человеку показывают, кто в его окружении действительно несет неприятные отношения. Не то, что, ну, фасадным, да, идет, а по факту. И что человек по этому поводу? Ждет, когда фортуна развернется в его сторону. Иллюзии насчет фортуны. Ну, короче. Тоже обучение. Давайте так скажем. Что возвращается? Принцип невмешательства. Моя хата с краю, нихуя не знаю. А так не получится. В этот раз так не получится. А почему по нижним тогда растут у нас победа-то? Так, где эта колода? По нижним чакрам у человека какие-то вопросы, болезни, операции, послеоперационный период. А ну-ка. Знаете, и приворотами здесь попахивает. Попахивает, давайте скажу так. Кто-то усердно трудился, и этому человеку в голову прям с помощью магии укладывал кому-то выгодные идеи и мысли. 4 кубков и тут. В первом варианте тоже была 4 кубков. Бухенвальд наше все. Человек не рад, красок жизни не видит. Знаете, здесь у человека кардинальное перестроение будет и жизни, и социума, и круга общения, и всего. Всего и сразу. Здесь разрушается одно, и должно выстроиться другое. Человек должен освободиться из-под влияний. И здесь на человеке крадники. Разрушаются эти крадники.
И аж свет у меня замигал. Почему? Принцип невмешательства меня интересует. Пошел человеку. Видимо, этот человек чуть подвязался в работу против вас и несанкционированно поступил. Да, отказался от трансформации. Тут карта смерти, слышите, и в первом варианте. Ну, здесь люди повязаны однозначно. Принцип невмешательства. Отказ от трансформации. За отказ от трансформации. Здесь человеку какие-то истины были явлены высшими силами, а человек сказал: нет, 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 я не верю, не верю, не верю. Ну вот. Об неискренних отношениях. Вот так-то. Придется посмотреть правде в лицо и увидеть, кто действительно неискренне к тебе относился. Вот так. Со всей колоды. Именно этот набор, блядь. Кто там злословно критиковал что-то в вашу сторону? Ой. И теперь уточняю эту ситуацию. Здесь человек победить должен. Должен победить, мне кажется. Да, здесь человек к высшим силам начнет обращаться, ну, постукивать и искать ответы. Да, именно на общение с высшими будет выходить. Опа-на. Опять фортуны ждет. Да ёб твою мать. Здесь отказ от общения с высшими сферами по итогу. Ведьма, жрица, фортуна, 8 пентаклей. Я буду работать для достижения собственной стабильности. Трудиться, вкладываться будет тяжело. Насчет семьи, что-то, чего-то ожидать. Человек как-то больше понимает, а его все равно отсюда выкинут высшие силы. Человек пытается как будто бы уйти от тех истин, что ему высшие силы говорят. А все равно будут периодически возвращать на общение с высшими энергиями. Будут, ну, так встряхивать жесткими ситуациями. И здесь, смотрите, у человека потенциал. Ангелы, маг, демоны. Все равно будут выводить, ну, по крайней мере, пытаться. А человек как будто бы боится трансформации, боится поменять уже устаканившийся уклад жизни и, ну, отнекивается, типа, да нет, я хочу просто мирской жизнью пожить, типа, или вот я вдолбусь, допустим, какие-то там домашние работы. Да, высшие силы все равно возьмут свое. Все равно придется. Все равно как-то человеку придется это все сочетать, учиться, раскрывать новый свой потенциал, новые возможности. Здесь, знаете, ну, на данном этапе у человека неплохой, ну, что-то проработано, видимо. Неплохие перспективы. По поводу вас этот человек знает, что его 8 мечей по справедливости за то, что он делал против вас, либо кому-то помогал. Вы общаться с этим человеком вряд ли будете. Вы сами этого уже не хотите. Так, по второму варианту. Все, переходим к третьему. Что у вас здесь? Ненасытность и чревоугодие в дом полетели разрушениями. Тут как интересно. И не только в дом, а в любые 4 угла, где человек находится. Маг, а почему ты отвернут-то, а? А ну-ка. Новости человеку от высших сил были.
Деньги потерял, новости о наказании получил. За то, с кем обменивался, к кому полез, у кого что просил. Да, прям дела, договора заключал. С темными я имею в виду. Человек из вашего прошлого. Еще в прошлом нахеровертел и сам человек. А что он думает по этому поводу? Человек размышляет о том, какая бы семья могла бы у нее быть, если бы он не нахеровертели в своей молодости. Не сделали, вот знаете, бывает точка невозврата самая первая, когда ты делаешь что-то, и ты понимаешь, что после этого есть вещи, которые никогда не вернуть. Человек об этом думает. Понимает, что боролся не за то. Здесь женщина, которая боролась за то, чтобы, приворотами мужика держала, лишь бы сидел возле нее. А мужик мог и изменять годами, десятилетиями, дети, внуки пошли, а ничего больше не поменялось. Здесь по факту человек несчастный. А что ж такое-то? Слушайте, у меня такое ощущение, что этого персонажа как проводят, знаете, вот вспышки идут, воспоминания о жизни. И такое впечатление, что здесь высшие силы человека проводят по этим воспоминаниям. Знаете, как вот перед смертью. Ты возьми да оглянись и посмотри, что ты сумел, что сделал, что смог, и кто этому рад. Вот о чем здесь высшие силы человеку говорят. Да, поздно пить боржоми. Здесь, возможно, еще какие-то надежды на то, что, знаете, здесь... что мужчина приедет, примчится, деньги привезет и от смерти убережет. А тут та ситуация, когда ни за какие деньги, даже если бы они были. Все, здесь исчерпан лимит доверия. Здесь очень много кралось. Именно денежного, понимаете, и у вас в том числе, не только у вас, не только. Понимаете, ненасытность, чревоугодие, все в себе в глотку, в глотку, в глотку. Что тут еще по этому? Мнимая девятка мечей ей пошла, все, либо ему. Вся бесятина, которую на вас направляла, отправилась туда и заставляет человека вернуться к собственной чистоте хотя бы какими-то мыслями. Но у человека шаткая ситуация. Здесь такое впечатление, что высшие силы и другие силы активно смотрят, да, куда эту душу дальше отправить. Куда ей идти в зависимости от того, что она там себе надумала, к каким выводам она пришла. Ну, что здесь еще, ребят? Нечего здесь больше докладывать, если так разобраться. Да, здесь женщина подселяла в голову другим людям определенные вещи. Мысли, программы. Башня и повешенный. Есть еще вопросы? Я все-таки уточнила. Башня и повешенный. И здесь такое ощущение, что в больничку за душой приходят уже из того мира и говорят: привет, пришла пора пойти с нами. Четвертый вариант. По четвертому варианту человек раскаивается в том, что совершил по отношению к вам.
Человек, которого вы любили, человек, который до сих пор любит вас. Человек на пути активации своей энергии. Сейчас я уточню. С человеком конфликтует весь мир. Вот это ему туда пошло. Это же делано было и против вас, раз туда ушло. Этот человек все время с вами сражался. Критиковал, обесценивал, манипулировал. Ему вернулось. Да, манипуляции, темный маг. Еще и обращался, чтобы воздействовать на сердечную чакру по вам. Здесь человек не хотел, чтобы вы шли вперед. Здесь знаете из области чего, девочки? Вот буквально сегодня консультацион была. Ты все равно еще ко мне приползешь. Они ползут, мальчики. Понимаете, к мальчикам женщины не ползут. Истинного мужчину, настоящего, женщина всегда будет слушаться. А мальчики, слушая их, можно просто, сократить, так сказать, период неудач, различного волоебства и траты своих жизненных ресурсов и заранее купить себе место на кладбище, потому что именно туда он сведет всю семью из-за своих тупорылых идей, неосознанных поступков, нежелания брать ответственность ни за отношения, ни за детей, ни за что. Так, уточню еще по прошлому, а ну-ка. А вы знаете, здесь человека и с санными тряпками, и поганой метлой, и копьями в жопу гонят просто. Понимаете, он упирался, видать, до последнего, а его гонят. Причем разные инстанции, в смысле разные эгрегоры, разные религии, прям вот. Ну, девчуля, что мне тут? Появиться может. Да, еще и как появиться, бля. А ну еще одну карту. Да, ну что вы. Ух ты, елки-палки. Шестерочка кубков, колесница, верховная жрица, десяточка кубков, императрица. Девочки, заваривайте чаечек. Предупреждены, вооружены. Интересует вот эта ситуация меня. По высшим силам говорят, прекрасный результат. Прекрасный результат, говорят. Хочу уточнить, что за прекрасный результат, елки-палки. Вот там. Так, вот это мы рассмотрели, мы это убираем. Это нас уже не интересует. Здесь человек исцеляется от воздействия каких-то. Да, слушайте, взмолился, что ли? Засуетился? Делает прям правильный выбор, что ли, в вашу сторону или что? Ох, нихера себе. Девочки, здесь мне хочется, знаете, что сказать? Вот человек жил, срал, гадил, заподлил. Шел, ему ебануло в темечко энергетикой, знаете, таким пучком жестким. И он такой, блядь, жить хочется. Здесь могут проигрываться такие, знаете, хотела бы я сказать, что солнечный удар. А так оно и есть. Эта трансформация была запущена еще летом, видимо, прошлого года. И смотрите, тут как интересно. 3-3. В треугольнике мог таскивать человек, обесценивать. Если же это... Да неважно, мужчина тут или женщину вы смотрите. Если мальчики смотрят. Здесь вот этот человек вас не ставил на первое место в своей жизни. Он не ценил вас. Обесценивал.
И тут королева жезлов на дне. Потерял исток знаний, бля. Потерял. Наказание за влюбленными, наказание я уточнила. Здесь за выбор, который человек совершил, он не в ту любятину вбабахался. Понимаете, вас обесценил. Вот как он по отношению к вам поступил? Встретил свое же зеркало. И наказание, 10 мечей здесь. И теперь, ой, боженька, спаси, помоги. А что человек думает по этому поводу? Что его женщина предала, королева Пентаклей, я ее избрал любимой и бла-бла-бла, а она двуличная, вероломная, она изменяла, фальшь-обман. Короче, все то, что он делал по отношению к вам. Это ему подарком. Здесь могла и на недвижимость кидануть человека. О, да! О, да-да-да! Это ему путь обучения. Так что ждите. Пока деньги были, вы и нахер не нужны были. Вы, ваши общие дети и тому подобное. Знаете, почему прибежит? А потому что он прекрасно помнит, что без бабла только вам он был нужен. Но это уже в далеком-далеком прошлом. Но все же, кто ожидает, кто уповает, девочки, что вижу, то и пою. Заметьте, я сейчас сделаю уточнение. Мы не смотрим, с какими истинными намерениями этот человек явится. А поменяется ли он до конца, пройдет ли эту трансформацию? Нет. Здесь что отлетело за бесятину, заставили переосмыслить? Бесики учат. Смотрите, опять влюбленная карта выпадает. Туз и влюбленная. Ну, здесь любятинка, девочки. Все. Вы-то единственная, вы мечта. Ну и, короче, слезы, сопли и понос в этом. И мир здесь. Все. А насчет чего иллюзии тут? Или просто мечты? Я буду вкладываться. Мне будет тяжело, блядь, буду вкладываться. Ой, фак. Есть в голове то, что человек отдаст долги ребенку, потому что своими деяниями набокопорил ребенку, своему же, либо другому какому-то, но здесь свой, скорее всего. Здесь будет сотрудничать, знаете, здесь человек, который уверовал, хочу я сказать. Но я уточняю двойку пентаклей. Вы императрица, дальше. Девочки, здесь такие качели, мальчики, ёбушки-воробушки. Вот какие мысли? Ты императрица? Позволь мне у твоих ног поселиться. Мне будет тяжело. Можем ругаться, можем что-то выяснять, но это все, я от этого уйду. Блядь, что-то гладко, блядь, слишком все. Крадники. Уверовал, да не до конца его научила. Почему я уточняла так долго? Да потому что я вижу, что здесь человек мечется. Видимо, узнает ваши знания, то, чем вы обладаете, и на погосты, и в храмы, и сила нужна, и я вроде бы ухожу от всякого деструктива. А здесь, видимо, за счет ваших знаний очистить себя надо.
Либо я уйду от другой бабы, от общения с теми, кто вносил в наши отношения деструктив. Девочки, здесь 50 на 50, здесь человек, возможно, сам еще не понимает, блядь, что там будет. Я буду действовать. Я понял, что неверные ритуалы делал, что крал, короче, воровал. Все это, ну, типа, энергию буду вкладывать. Здесь человек понял, что, видимо, только вы вкладывали с него истина. А больше он и нахер никому не всрался в этом мире. Но, понимаете, параллельно с этим все равно в башке у человека, выгода. Понимаете, выгода. Спрашиваю истинные мотивы, 10 мечей. По отношению к вам вопрос: император. В вашем доме стабильность, семья. Может, вашу семью разрушить, чтобы занять место императора? А ну-ка дополним. Вот этой колодой истинное намерение. Безграничная алчность, блядь. А здесь я вам хочу сказать, и ваши деньги, и ваши знания, и ваша недвижимость, ваши достижения, то, как вы умеете строить отношения с людьми, как вы создаете бизнес, какие проекты, как вы воплощаете. У человека энергетическое падение, ему нужны вы как подпитка, ему нужны свечи как подпитка. Человек сам по себе живет в прошлом, из-за этого теряет в энергиях. Властный деспот, блядь, властный деспот. В дурмане иллюзий. Смотрите, король пентаклей, если на обычное таро, 7 кубков, королева пентаклей. Мечты о том, что вы будете вместе. Потому что вы единственная женщина, которая привносила ресурс, благодаря которому он продвигался по работе, зарабатывать мог. Ему фартило, брали на определенную работу. Вы знаете, как верно поступать, что подсказать. Каждому из вас решать уже. Готовьтесь. Если кто будет принимать, ваши желания перестанут сбываться. И жизнь мертвого начинается, потому что здесь вы просто... Ему еще прорабатывать и прорабатывать очень долго и усердно. Пускай это несчастье подбирает кто-то другой. Здесь человек только нос высунул из болота и согласился, его уже жизнь, понимаете, вот здесь по этому 4-му варианту, здесь реально высшие силы, низшие силы и различные эгрегоры просто оттрахали вашего. Не знаю, что оно вам, чем оно является вам. Человечка, давайте так скажем. Но и он такой: все, ладно, я согласен на трансформации. Но здесь еще не покидают мысли о том, чтобы что-то поиметь. Где повыгоднее попку примостить, понимаете? Может, проходят какие-то проблески истины, надолго ли это? Так, почитаю немного ваши комментарии. Да, всем здравствуйте, с кем не здоровалась.
Любовь Васильева, но я отвечаю тут на вопросы в прямом эфире или что? Блядь, я не знаю, на что вот рассчитывают такие люди. Ну вот серьезно. Ну представьте, я заламываюсь к вам в дом, и килограмм конфет, есть ли у вас пирог, и мне, пожалуйста, первое, второе и компот. Благодарю. Эх, бляха-муха. Ой, по третьему варианту, тут человек, который долго, планомерно шел к этому, он сам делал выбор. Да, вот правильно, ниже комментарий. Во всех эгрегорах насравши. Третий плавно переходит в четвертый лишь тогда, когда между этими людьми существует подмен судьбы. Может быть перетекание человека из одних энергий в другое, но не в этом случае, здесь не те энергии. Когда они будут, я это озвучу. Но если вы так ощущаете, но, видимо, вам так проще воспринять какую-то информацию на данном этапе. Да, вот это вот присосаться к тому, чтобы выстроить. Знаете, здесь человек вот по четвертому варианту лупил магией, мстил, всякую хрень чудил, понимаете, в свое рыло жил, пока не накрыло основательно. Вот. И потом такой, ух ты, а ты там еще и что-то построила? А что там у тебя? Понимаете, здесь мужик, который завидует женщине. Это не мужик. Это даже не мужик, понимаете? Это даже не мальчик. Это комплекс очень большой, где-то в районе 3 лет у человека случился, и вот отдает до сих пор непроработкой. Да, хочется верить, что люди все могут что-то осознать, поверьте мне. Люди боятся тогда и нападают первые тогда, когда они знают, что у них, рыло в пуху, что им прилетает за их же деяния. Алексей, я говорила, что... я поняла, вы другим, тем, кто в чате. Да, я же обращаюсь и к мальчикам, и к девочкам. Ну, мальчиков меньше по проценту. Плюс учитывайте, что здесь очень много сидит волшебниц под мужскими именами. Так что у Маш много не надо создать Google аккаунт. А вы не подбираете, Андрей, бывшатину, не окрепшую, мозгами еще не выросшую. Здесь только человек нос высунул для того, чтобы идти в трансформации. У каждого эти трансформации могут годами длиться. Пусть идет, трансформируется. Прошлое должно оставаться в прошлом, но это лично мое мнение и позиция. А если оно рьяно прется в вашу жизнь, в ваше настоящее, протягивает лапы в ваше будущее, секите головы с плеч. Пусть потом их собирают, ищут, приклеивают скотчем себе на шею. Разве бумеранг черная магия может пересылать?
Да уж. Во-первых, что для вас бумеранг? Какая конкретно ваша ситуация? Второе, что в вашем понимании черная магия? Да, там человек по 4-му варианту, он не отречется. Вы его обогреете, обласкаете, опять в него сделаете вклад энергетический, тут же потеряете в энергиях. Он только появится, вы уже заметите, какая-то белиберда начнет происходить, понимаете? Вы где-то в чем-то потеряете. Либо упустите шанс, это если в лайтовой версии. В самой фиговой сделки могут срываться, какая-то болезни могут цепляться, да все что угодно может быть. Вот. Только он наберется силенок, вот таким людям их на вшивость будут проверять постоянно. Только ему подвернется удачный случай предать, куда-то что-то всунуть опять, он обязательно этим воспользуется. Понимаете, свинья болото всегда найдет. Пусть эта Хрюша бегает по другим болотам. В конце концов, вспомните, почему этот человек остался в вашем прошлом и как усердно он старался уйти. Ну вот видите приоритеты у человека. Там прописка замаячила. Вы знаете, бывает и квартира есть, и прописка, и все мало, мало. И уходим в итоге к тем, кого ебет пол вселенной. И думаем, что встретили любовь всей своей мечты. Дорогие уважаемые подписчики, вот эти душестенательные фразы, вопли со слезами порой, да сколько же можно, да сколько это будет длиться, да им ничего не бывает. Поверьте, бывает. Еще и как бывает. Это означает лишь одно. Прорабатывайте себя. Как бы это ни звучало интересно, отпускайте ситуацию, набирайте свою высоту, и вы не заметите. Не заметите, знаете чего? Во-первых, тут и работать над собой надо, и в той же ритуалике, и в осознанности в своей. У меня вот по жизни всегда так получается, что те, кто думают, что я проиграла битву и автоматом проигрываю бой, нет. Я битвы проигрываю, да, вообще без проблем. Гамбит — это интересная штука. Но я всегда выигрываю бой и исход войны. Но только тогда, когда он мне уже давно не интересен. Понимаете? Когда ты видишь падение недоброжелателей, зачастую ты уже намного впереди них. У тебя другие приоритеты, другие цели. Ну, естественно, есть некоторый момент по 15-му, ты так смотришь, тебе новости приходят, показывают, либо вы как-то их слышите, и ты такой, все идет по плану. И идешь дальше по своей жизни. Во благо, ребят, что расклады помогают. Во благо вообще расклады всех тарологов, осознанных, ведающих, знающих людей, которые истинно помогают. По традиции осознанным добра этого мира. Всем пока-пока и до новых встреч, ребят.